Я еще когда работал, мы, мы субсидию получали. С 96-го года мы начали получать субсидию. Да. Пытались несколько раз, когда уже супругу похоронил, сам стал заниматься этими книжками. Что на мне, вот эта рубашка и это я все покупаю в магазинах секонд-хенд. Через дорогу там, там, там хожу. Я за полную стоимость э, настоящие материалы купить, я его не в состоянии. Обувь точно так же покупаю секонд хенд езжу на первый рынок покупаю там все, там все дешевле даже эти плавленые сырки вот десяток купил у меня еще тут вот запасы 8 штук еще в запасе сырок дружба плавленый покупаю рыбную продукцию покупаю там селедка дешевле печень свиная и говяжая там дешевле вот. Куриная продукция, там все дешевле. Вот я там скупился, я езжу бесплатно туда и обратно. Хотя ворчат водители. Вот. Ну, нас не, не любят, нас, детей войны. Цены на продовольствие товары полтора-два раза выросли. На промышленные товары еще больше. Так. Ну, на примере одной соли. Пачка соли полтора килограмма. Три года назад стоила где-то 90 копеек в этих магазинах КТБ. Так? Там дешевле было. А так там гривна была. Так вот за это время, а сейчас она 2,50. Мы за это время два с половиной раза лучше стали жить? Нет. Ни зарплаты, ни, ни пенсии даже в полтора раза не были увеличены. Вот я еле-еле концы с концами свожу. Свет, газ, э, ЖЭКу, вода и отопление. Вот все пять. 198 гривен. Это в прошлом году мы платили ежемесячно. Яблоки, оборвали яблоки. Семеринка. Семеринка уродила хорошо в этом году. А я уже их попросил, они пришли этому, пособирали. Они а поворачиваться надо. Я повернулся к природе. Травы, минералы, все, вот в последнее время знаю. Любое заболевание можно вылечить. В армии я и был. Я про себя начинаю строевые песни. Строевые песни. Про себя мурлыкать. Так? И вы представляете, куда это усталость девается. Я в Бережинку захожу строевым шагом. Я читаю, газеты читаю, чтобы быть в курсе дела. Вот. Кроссворды решаю, чтобы отвлекаться сканворды, кроссворды. Минимальная пенсия уже сейчас должна быть как минимум полторы тысячи, как минимум.